Большую часть жизни нам продают одну и ту же идею. Счастливый человек почти всегда чувствует себя хорошо. Он просыпается с энергией, любит свою работу, не тревожится, не злится, знает, чего хочет. А если мы часто грустим, боимся, сомневаемся или устаем, значит, с нашей жизнью что-то не так. Но что, если именно эта идея и делает нас несчастными? Книга Расса Хэрриса «Ловушка счастья» изменила мое представление о счастье одной простой мыслью. Человек не обязан постоянно чувствовать себя хорошо, чтобы жить хорошей жизнью. Более того, чем сильнее мы пытаемся избавиться от неприятных эмоций, тем больше власти они иногда получают. Представьте, что вам тревожно, и вместо того, чтобы просто заметить тревогу, вы начинаете думать: почему я опять тревожусь? Со мной что-то не так. Нормальные люди так себя не чувствуют. Теперь у вас есть не только тревога. У вас есть еще страх перед тревогой, раздражение на себя и ощущение собственной неправильности. Одна неприятная эмоция превращается в целый внутренний сериал, причем без кнопки «пропустить заставку». Мы постоянно пытаемся исправить свое состояние, отвлекаемся телефоном, заедаем скуку, откладываем сложные разговоры. Не начинаем важное дело, потому что сначала хотим почувствовать уверенность. Говорим себе: вот когда появится мотивация, тогда и начну. Вот когда уйдет страх, тогда решусь. Вот когда стану счастливее, тогда начну жить. Но проблема в том, что жизнь происходит не после исчезновения неприятных чувств. Она происходит прямо сейчас, вместе с тревогой, вместе с сомнениями, вместе с плохим настроением. Одна из главных идей книги звучит так: мы не можем полностью контролировать свои мысли и чувства, но можем выбирать свои действия. Допустим, в голове появляется мысль: «У меня ничего не получится». Обычно мы либо верим ей, либо начинаем отчаянно с ней спорить. Но Хэррис предлагает третий вариант – просто заметить: сейчас у меня появилась мысль, что у меня ничего не получится. Разница кажется небольшой, но в первом случае мысль звучит как факт. Во втором она становится всего лишь фразой, которую произвел мозг. Не приказом, не пророчеством, не приговором, просто мыслью. Наш мозг вообще любит создавать тревожные сценарии. Это одна из его древних функций. Он постоянно ищет опасность, сравнивает нас с другими, вспоминает ошибки и предполагает худшее. И ждать, пока мозг окончательно успокоится, прежде чем начать жить, примерно то же самое, что ждать абсолютно безветренного дня, чтобы выйти из дома. Можно ждать очень долго. Книга предлагает заменить погоню за хорошими чувствами другим вопросом. Не «как мне немедленно почувствовать себя счастливее», а «каким человеком я хочу быть в этой ситуации». Допустим, вам страшно идти на собеседование. Цель не обязательно в том, чтобы убрать страх. Можно пойти вместе со страхом, потому что для вас важны развитие и свобода. Вам неловко знакомиться с людьми. Можно не ждать идеальной уверенности, а сделать маленький шаг, потому что вам важны близость и отношения. Вам не хочется заниматься проектом. Можно начать с 10 минут, потому что вам важно творчество. Это и есть одна из самых сильных идей книги. Смысл не в том, чтобы сначала почувствовать себя правильно, а потом действовать. Иногда мы сначала действуем в сторону важной для нас жизни, а чувства постепенно идут следом. И здесь появляется совершенно другое понимание счастья. Счастье – это не бесконечный поток приятных эмоций. Такого состояния просто не существует. Даже в прекрасной жизни будут скука, потери, раздражение, страх и разочарование. Настоящее счастье больше похоже не на постоянную радость, а на ощущение, что вы участвуете в собственной жизни. Любите, даже зная, что можете потерять.
Пробуйте, даже рискуя ошибиться. Создаете что-то, даже когда результат не гарантирован. Выбираете важное, даже если в этот момент оно не самое легкое и приятное. Есть простой вопрос, который можно взять из этой книги уже сегодня. Когда вам станет тревожно, грустно или не захочется ничего делать, не спрашивайте, как мне срочно избавиться от этого чувства. Спросите, какой один маленький поступок сейчас приблизит меня к той жизни, которую я хочу? Не полностью изменить себя, не стать счастливым навсегда, только один поступок. Написать сообщение, выйти на прогулку, открыть документ, обнять близкого человека, убрать телефон и 5 минут посидеть в тишине. Возможно, главный секрет счастья состоит не в том, чтобы поймать и удержать приятное состояние, а в том, чтобы перестать откладывать жизнь до тех пор, пока внутри все наконец станет идеально. Потому что идеального состояния может не наступить. А сегодняшний день уже идет. И, возможно, счастье начинается в тот момент, когда вы перестаете спрашивать, почему я чувствую себя не так, и начинаете спрашивать, что для меня действительно важно и какой шаг я могу сделать прямо сейчас.